Мам, поиграем? Смотри, у меня лиса, зайчик и мышка. А в этой коробке домик. Я ее клеила целые 2 часа. Мне помогали принцесса, дракон и гномик. Гномик испачкался в клее. Поможешь? А? Или дай тряпочку. Мы с ним помоем сами. Мы с ним совсем не хотели тебе мешать. И вот он в клее испачкался волосами. Что за бардак? Ну какое тебе играть? Эта коробка опять расплодила мусор. Горе мое, пожалей наконец-то мать. Стоп, что это? Не мои ли, скажи, капусты? Ну-ка снимай и не трогай их никогда. Как ты могла их вообще-то схватить без спросу? Это не дочь, это маленькая беда. Мам, не кричи, я когда-нибудь стану взрослой. Ну-ка открой, ты чего это заперлась? Там в дневнике по истории снова двойка. Зайчик с лисой. В пятнах клея в углах полосы. Гномик с принцессой на полке стоят по стойке. Дверь на замке. И наушники в ушах. Полная громкость! Я больше тебя не слышу! Я никогда не хотела тебе мешать. Только опять. У меня ничего не вышло. Дочка, ты где? Почему не идешь домой? Я у окна 3-й раз разогрела ужин. Помнишь тот гномик? Ты только его не мой. Он мне таким разлохмаченным больше нужен. Знаешь, когда остаемся мы с ним одни, я вспоминаю кривую коробку домик. Перезвони, умоляю, перезвони, что тебе стоит всего лишь набрать мой номер. Мам, занята, не заеду на выходных. Вечно спишемся, все, не могу, работа. Бусы висят. Но куда я надену их? Дочь не приедет. Ни в пятницу, ни в субботу. Мам, поиграем? Ты маленькая беда. Зайчик и мышка. А в этой коробке домик. Домик разрушен, не хочется мне никогда набирать маме с детства знакомый номер. Мам, поиграем? Конечно, иди сюда. Где там твой гномик? Давай-ка его помоем. Станет большой даже маленькая беда, если ее с ранних лет не учить любовью. Время с детьми как в песочных часах песок. Этот песок так легко упустить сквозь пальцы. Перевернуться часам наступает срок. Сколько для вас в них песчинок могло остаться?